Я снимаю нахуй! Итак, где эта рыжая паскуда? Ну-ка, давайте позовем ее. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Вот вы видите, да? Вы это видите? Кс-кс-кс. Ты что, дурак, что ли? А еще он очень любит кусать мою ногу. Я не знаю, с чем это связано. А ты знаешь тигра? И да, его зовут Тигра. Эй, ты, тигра, хватит кусать мою ногу, иначе не получишь вискас. Кажется, он действительно испугался того, что я не буду кормить его вискасом. Он вообще спрятался. И да, я думаю, стоит показать вам, что он сделал с моей стеной. Вы только посмотрите на это. Вот это просто... Что это за кот? Он испортил мои обои. Негодяй. Кто виноват в этом? Ну и, конечно же, так как он у меня домашний кот, то он всегда просится в подъезд. Почему в подъезд? Сейчас покажу. Она мне подмигнула, слушай. Только она меня не любит, вот. Аж. Чё тебе надо? Ой, вот уже кто-то тут около двери шастает. Кто же это, интересно? Это тигра. Так, лапу свою брал. Так, тихо, главное его не подпустить сейчас. Все, ты наказан, и ты останешься дома, понял? Никуда ты не пойдешь. А кто это сделал, а? Кто это сделал? Ну все, это война. Что мы тут трёмся? Что это у нас там за витриной, да? Йоу-йоу, мазафакеры! Dream State killing them. Ну вот и все, с вами был Брайан и мой кот. До скорой встречи. Пока!